Ребятушки, экстренный выпуск с Онежского озера, рыбалочка с Викусик. Экстренный вызов в прямом эфире. Ну и поймали Налима. Вот такого вот Налимчика Викусик крючок, поймал. кстати, я убрала и поймала. Крючок убрала, да, крючок, ребята, надо убирать. Все, сейчас мы будем ловить дальше. Я прибежал, он с багориком, короче. Да, он хорошо тащил. Нормальный Налимчик, ну такой небольшой, пойдет нам на ушицу пойдет. Все, ребята, мы ловим дальше. Мы приехали сегодня на Онежское озеро. Ну, на Ламбушку, на Онежскую. Не скажем мы, что за место, все его знают. А то еще сюда придете тоже ловить. Вот, так что мы сейчас будем ловить. Вот, ребятки. Так, потом еще утенка будем. Хорошо засекся. Купил, кстати, смотрите, вот такие штуки на Вальберисе продаются. Хорошая штучка. Че, ловим дальше, Ребятушки, Викусик поймал еще одного Налима поймал. А у меня один сошел. Мы, короче, не успеваем снимать это все дело. У нас уже тут два Налима. Два. Ловим дальше, ребятушки, ловим дальше. Да, короче, у Вики кончилась наша экшн-камера и GoPro. Вот эта память, она сейчас будет восстанавливать ее. Поэтому пока снимаем на телефон, извините за качество. Все, ловим дальше. Так, мы снимаем. Опа. Фига, вы видели это, ребята? Я это заснял. Он уже упал с крючка, но небольшой. Вы видите? Ребята, я заснял. Это прикол, блядь. Вы видели, ребята? Он аж вылетел. Ребята, еще путали проблеск. Еще вытащили жужжана. Четвертый, ребята. Процесс идет. Продолжаем ловить. Я смотрю, вот так будет. Ребята, короче, уже шестой, пятого мы не снимали. Такой маленький совсем. Но этого мы мы отпустим. Я его пробил, пробил. конечно, ребенку. Совсем маленький. Я думаю, ничего не будет. У нас теперь вот все, есть этого 5 мы Налимов. отпустили, да, пятого. Ребятушки, Ну что, ребятушки, такой вот у нас итог сегодняшней рыбалки. нормально. Вечерний. Все, клёв отрубила. Так, такое, что тут осталось? Ну что, раз, два, три, 4, 5. 5 налимов мы поймали. 5 налимов. Один еще у меня сошел, а одного маленького, как вы видели, я выпустил. И одного Вика очень неэтично поймала руками. Так что, ребята, до новых выпусков. Это был спецвыпуск рыбалочки с Викусик. С ночной на линии рыбалки. Рыбалка без прикрас. Долбим ночью на Налима. Ладно. Грязненькие все. Завтра будем котлеты делать. Поехали мы домой, я вот под одеялком уже. Спать Под пора. одеялом собаки едет, нормально все.